Изолента Лайф. Доброе утро, дорогие товарищи. Здравствуйте, Изолента Лайф. И у нас в гостях Станислав Крапивник, ветеран вооруженных сил США. Кто не помнит, он буквально на днях был у нас в вечернем эфире, напомним, можете пересмотреть, было очень интересно. А сейчас в утреннем эфире мы поговорим про что, Петр? А мы сейчас зайдем, про что поговорить. Красиво зайдем. Станислав, доброе утро. Доброе утро. Да, Станислав, человек, который прожил большую часть жизни в Соединенных Штатах Америки. Отсюда такой легкий, приятный американский акцент небольшой. Но наш соотечественник, тем не менее, вернулся, так сказать, как и Крым, в родную гавань. Но проходил службу в армии США. Ну, об этом сейчас поговорим. Станислав, да, еще раз доброе утро. В прошлый раз мы много тем затронули. Давайте сегодня вот с чего начнем. Вот смотрите. У нас сегодня был с утра корреспондент РИА Новости, и они там разбирали, значит, места боев в Волновахе и обнаружили там пачку документов, которые один из украинских военных, ну просто, видимо, он там, я не знаю, прятался или что-то, закопал там, где-то спрятал. Среди этих документов было свидетельство о прохождении обучения под руководством британского инструктора по целому ряду там, ну, от их военных прикладных дисциплин, использование там такого вида какого-то оружия, там какие-то тактические, значит, действия в паре, там еще что-то, ну, в общем-то, и разнообразные какие-то боевые вещи. Вот у меня там вот какой вопрос. А вообще, зачем нужны все эти инструкторы? Вот мы часто видим, что прибыли инструкторы из Литвы обучать, значит, украинских товарищей. Они что, сами не умеют, что ли? У них что, нету выпускников военных училищ? Вот к чему вот этот весь постоянный какой-то инструктаж и обучение различным дисциплинам? Ну, можно понять техники, наверное, но вот в целом, в этом реально есть какой-то смысл? Или это, я не знаю, может, что-то другое? Ну, в этом, конечно, смысл есть. Вначале они вводят, создают связи, в первую очередь, чтобы ввести вооруженные силы Украины под зонтом НАТО, в других словах, в структуру НАТО, чтобы они привыкли общаться с натовскими офицерами, понимали язык, на котором они говорят, не просто английский язык, а именно те фразы, те слова, сокращения, которые используются, чтобы они привыкли работать в стиле НАТО. Армии НАТО, конечно, очень сильно отличаются от друг друга. От еле способной до достаточно хорошо способной. Ну, общение, конечно, связи должны быть более-менее на том же самом уровне. Не просто по технологии, а по самим фразеологии, самим слова. Мы не могли достаточно быстро друг друга понимать и вставлять дополнительные части в строй. Это процесс, который идет в системы не только, и не только, чтобы они могли общаться, а чтобы менталитет менять тоже. Вот, менять этот украинско-русско-советский менталитет на то, что они хотят. Те мысли так же, как свои мысли. Они как раз отбирают в этом процессе тоже, даже отбирают тех офицеров, которых они будут проталкивать на более высокие позиции вооруженных сил Украины дополнительно. И вот создают кадр, который не только может общаться, но еще и лояльный не столько даже своему государству, а лояльный руководству НАТО. Вот у меня товарищ, он украинский полковник в отставе, он прошел через все американские, ну, может быть, он уже не в отставе, ставки, извиняюсь. Он прошел все вот американские курсы. Его посылали в Америку на достаточно длинную учебу. Он там занимался где-то 2-3 года. В разных, не за один раз, конечно, но вот по разным курсам. И он был главная такая связь для украинской морпех и НАТО. Ну, с системой то, что нужно переорганизоваться в сторону НАТО и вступать в эту организацию, даже если страна сама не член НАТО. Угу. А скажите, пожалуйста, вот с точки зрения, хорошо, организации, может быть, какой-то практически... Вы же тоже, я так понимаю, вы были в Грузии и общались с местными военными, например. Ну вот, да, у нас у всех есть пример. Мы помним
2008 год, Грузия, грузинская армия, вооруженная Соединенными Штатами, экипированная хорошо, но я так понимаю, что с точки зрения своих этих боевых качеств она себя проявила не очень ярко, скажем так. При этом, например, украинская армия, мы видим, что она вполне боеспособная. В чем тут все-таки разница? Ну и тоже вроде как, хотя, наверное, меньше, чем грузины, они экипированы и обучены американцами. Это все-таки менталитет или это глубина подготовки со стороны западных товарищей сказывается? Ну, я сейчас немножко оскорблю неких родственников моей супруги, потому что она супруга из Тбилиси. Но исторически, если смотреть исторически, великие войны, народы военные, ну, грузины реально не были один из их великих. Да, у них были свои царства, да, тут там они росли, но большинство времени они были под кем-то. Так что менталитет все равно, вот стойчивость, стоять до конца. Ну вот как раз какая большая разница от менталитета западного, в общем западного, и русского. У западного менталитет «сделай», даже если нужно умереть, извиняюсь, «сделай или умри». «Сделай или умри». А у нас «умри», ну сделай. Это очень большая разница. Там очень часто, вот если смотреть, вот, например, Второй мировой войны, не говорю Великой Отечественной, а именно Второй мировой войны. Немцы заехали в Данию, данские солдаты отстреливались, сколько там, меньше 1 дня. Галочку поставили, мы сражались за родину, ну, их было больше, мы сдались. Вот это нормально, мы выполнили ту миссию, то, что мы должны были отстреливаться. Ну, потом все закончились. Приходит Советский Союз, раненые бегут с топором. Раненый бежит с топором, пулеметчик с сорванными ногами, все стреляет, не сдается. И вот это совершенно другой менталитет. И когда грузинов тоже приучат к западному менталитету, все равно это имеет другой эффект. Понятно. То есть, в принципе, само по себе обучение со стороны западных инструкторов, оно, ну, если оно попадает на правильный менталитет, наверное, хорошо. А вообще, вот с точки зрения системы организации, ну, например, российскую армию надо переучивать на западный манер, чтобы она была лучше? Или у нас есть своя система, которая, в принципе, ничем не хуже? Единственное, что бы я поменял в российской армии, и то, что было при царской армии и было при советской армии вот после 1942 года, это более и то, что в спецназ как раз-то в России, это более профессиональный корпус унтер-офицеров, сержантов. В американской системе, в западной системе, в общем, это отдельный карьерный путь. Сержант, стать младшим сержантом по среднему берет от 3 до 5 лет службы. Штабный сержант — это еще 2-3 года. Потом, и так 6 уровней сержанта, и потом сержант-майор. Ну, там сержант-майор бригады, сержант-майор дивизии, сержант-майор корпуса, сержант-майор армии. И пока ранга все то же самое, но они знают, кто главнее кого. И это при каждом уровне отдельной школы, отдельной подготовки, и это очень профессиональные люди. Они, сказать правду, вот когда, например, лейтенант выходит из училища или с университета, лейтенант, который не служил раньше в армии, как рядовой или сержант, тот сержант нормально, это штабный сержант, это главный сержант взвода. Первый сержант, а главный сержант роты. Эти люди гораздо более опытные, чем эти младшие лейтенанты, которые очень мало сами реально знают. Они много теории знают часто, ну, реальной практики очень мало понимают и знают. И их и всегда учат то, что умный лейтенант просто превращается в тень своего старшего сержанта. И за ним ходят и все пытаются все в себя всосать, как губка. Вот это я бы поменял. Как иначе немножко описать это не военным? Взвод или рота даже, это как семья. Офицер старший – это отец. Старший сержант – это мать. Пока находится в бараке, отец уходит на работу офицерскую отдельно, планировать, готовить, развиваться. А сержант смотрит за детьми, ну, других словах, рядовые и младшие сержанты. А когда начинается дислокация
или на тренинги, или на боевые действия. И сержант ведет эффективно, он поддерживает полностью этого офицера. Офицер может отсутствовать, и зная то, что эта часть будет абсолютно нормально работать в абсолютно профессиональных руках. Вот это я бы развивал лучше в России. Вот то, что я видел, это отсутствует. Мгм. Станислав, у меня вот вопрос чисто технический. Часто слышу этот вопрос. Со времен афганской войны 80-90-х годов, да, по нынешние времена, трансформация американского переносного вот этого вот оружия, оно вызывает некое удивление. Если, например, там старый Стингер, ну, как писали, во всяком случае, погонщик ослов мог взять в руки и разобраться в нем за 20 минут и выстрелить достаточно удачно, то нынешний, ну, я утрирую, понятное дело, да, то нынешние НЛО и джавелины требуют там чуть ли не университетского образования, чтобы их запустить. Это умышленно так делается или это какое-то изменение тактики? Вообще, что это? Почему так? Сказать честно, понять философию в этом деле я не понимаю, и никто не понимает. Американское оружие имеет тенденцию становиться все более и более сложным, и детали становятся все меньше и меньше в размере, потому что она менее обслуживание в полевых условиях. Вот М-16, например. М-16, в ней есть две задвижки, которые, ну, самая маленькая, реально, ну, полсантиметра. Потеряется эта задвижка, автомат превращается просто в большую биту. Большую неудобную биту. Чистить это все в полевых условиях, ну, это сложно. Вот у нас были случаи, вот, даже в бараке чистили, у одного курсанта задвижка упала в щель какую-то в поле старого барака. И все. И невозможно найти. А эта задвижка, как и автомат используется, оно садится и снашивается именно под этот автомат. Потому что очень сложно новую ставить. Вот такие проблемы в американском оружии. И да, но оно все сложнее и сложнее становится. Это абсолютно правда. Думаю, может быть, это еще часть производителей, так им нравится, потому что потом нужно и тренинг продавать армии дополнительно, и расходники, да. Продаем расходники. Это целый пакет продается тогда. Ну, кстати, да, и сложное оружие можно дороже продать. Это кстати, тоже вариант, да. Понятно. Петр. Ну, вот смотрю новости, просто пару вещей скажу. Брифинг Министерства обороны здесь, значит, уже официально теперь сообщается, что российские войска взяли под контроль город Изюм. Вот за него шли очень тяжелые бои, это очень важный город был, он фактически был окружен, но там сопротивлялись остатки украинских войск, это была очень сильно укрепленная зона, как в принципе и вся территория там. Еще сообщается тоже Министерство обороны. Ну, то есть важно, что слухов-то всегда много, информации от местных жителей, которые там увидели, кто-то прошел. Но если Министерство обороны сообщает, как правило, Министерство обороны российское сообщает о том, что населенный пункт взят, когда он уже взят окончательно, причем, как правило, день назад, то есть там проверено, зачищено и так далее. Высокоточным оружием уничтожено 9 украинских систем С-300 под Киевом. Тоже вот такая новость. Ну, в общем, такие довольно позитивные новости от Российского Министерства обороны. Я, знаете, что хотел, Станислав, у вас спросить? Не знаю, насколько идиотский вопрос или нет, но так как вы упомянули, что вы по своей первой или специальности танкист и занимались танками. Вот сейчас мы видим бои за Мариуполь. Вчера было видео, там 2 танка, значит, ведут бой, украинских танков ведут огонь на городских улицах. Вообще танки, с другой стороны, мы знаем по каким-то историческим рассказам, что танки в городе это вообще не очень, потому что они на улицах лишены маневренности, их легко там как-то сбоку сбить и что-то с ними сделать. Вот можете об этом немного рассказать, как танки используются в городских боях, вообще целесообразно ли это? Почему они это делают, или при правильной подготовке это совершенно нормально, просто надо далеко не заезжать там в одиночку, скажем так. Извините, запутанный вопрос, но смысл понятен. Нормально. Хороший вопрос. Танки в городах
Единственная реальная роль для танка в городе – это поддержка пехоты. Так что пехота идет вперед, и сколько-то должна остаться пехота с основным танком, чтобы никто там не подбежал, там не забросил молотов коктейль, не выстрелил в зад или в гусеницы в танк. Потому что самое худшее, если высокие здания, многоэтажные здания, да, сверху можно стрелять вниз по танку. И у всех танков броня самая тонкая, это наверху. Ну, что всегда было рассчитано, где-то же нужно сэкономить, чтобы вес не был слишком тяжелым. Ну, сверху будем меньше брони, потому что, ну, шансы то, что удар будет сверху, гораздо ниже. На чем сам Джавелин построен? Эксплуатировать именно эту слабость, слабую точку. Он летит вверх и падает прямо вниз. Вот как, я не знал, интересно. Да. То есть Джавелин, он не сбоку, а он сверху попадает, да? Сверху поднимается и падает прямо сверху по танку. Ну, бьет по самой слабой точке, по броне. Конечно, самая слабая точка у большинства танков, и именно в первую очередь американские танки, это двигатель сзади. Американский танк единственный танк в мире сейчас, у которого турбинный двигатель. И из-за того, что это турбинный двигатель, конечно, он жрет с неимоверной скоростью авиакеросин, и там оно не может плавать, оно не может входить в воду глубже, чем корпус танка, иначе двигатель заглохнет, вода попадет в турбин, вода не сдавливается, газ сдавливается. Так что это большой минус для американских танков. Это задняя решетка, вот это весь двигатель, который должен выдавать тепло сзади. Потому что, опять, турбина большая, она крутится. Советские танки Т-90 были на турбиной, и Леопард-2 были на турбиной. Все ушли обратно к солярным двигателям, когда новые современные солярные двигатели, которые могли двигать вес. Американцы это единственные, которые остались на этом турбине. Так что у них еще больше точка, это задняя часть. Это когда бензин был дешевый, наверное, в Америке. Ну, это проблема, она не на бензине, а на авиатопливо. Нет, ну все равно какая разница, смысл-то тот же самый, тоже нефтепродукт. Да, ну чтобы понять, сколько она жрет, чтобы один раз турбин перевернулся, когда заводишь танк, один раз, чтобы турбин перевернулся, это 6 галлонов, 24 литра авиатурбины, чтобы завести двигатель. А потом оно... То есть, грубо, там, треть обычного автомобильного бака. Просто чтобы завести. Просто чтобы завести на один дальше оборот. оно пьет просто. А потом оно пьет, но оно, конечно, меньше пьет после этого, когда оно согрелось. Пьет, заметно пьет. Так что, когда танк заходит в город, это, конечно, большая проблема. Да, маневр для танка падает. Если маленькие здания, конечно, танк может прямо через здание проехать, развернуть башню, пушку назад и двигаться вперед. Пушка, ствол назад, именно чтобы ничего не сбило, ствол не сломало. Я видел, как стволы рвались прямо об деревья. Ну, если дерево, 20-30 сантиметров в ширине, оно полностью может, смотря какой пород, конечно, но оно полностью может порвать трубу. Немецкую эту Rhineland Steel. У всех, по-моему, у всех, но точно у американцев и у японцев, и немцев, это все немецкая сталь. Так, отходим немножко с темы, тоже снабжение такое. Так что да, вот во Второй мировой войны немецкая армия даже создала разные системы, боесистемы, танкообразные. Стуг, там другие были мобильные пушки, которые заменили танк в городе. Они более легкие были, и они использовались для пехоты, роль пехоты, поддержки пехоты, а танки держались подальше от города. Была одна мобильная пушка, опять она на гусеницах, ехала за пехотой, и у нее вообще была 150-миллиметровая пушка. Вот дошли до доты, взрывают доту, оборонные пункты просто оно взрывало. Танк также может, конечно, это делать и делает это также. Но проблема опять еще, если танк входит в город поддерживать пехоту против противника, который не бронирован, без своих танков, оно использует совершенно другие снаряды. Если там танки противника, конечно, те снаряды, которые используются против доты или против пехоты,
площади, например, они ничего против вражеского танка не сделают. Это была проблема для немцев в Сталинграде. Немцы тоже не умели драться в городах, их всосали в Сталинград, подготовленные зоны уничтожения, поражения, и еще там ездили Т-34, которые били по немецким танкам, которые пытались поддержать свою пехоту. Так что лучше, конечно, для танка, а если танк сам заходит в город, ну, это конец. Это видно было в Сирии. Башара Асада танки вначале очень часто воевали в городах против повстанцев, против исламистов без адекватной поддержки пехоты, и их взрывали. Просто заходили в глубину города, по ним стреляют со всех сторон и сверху. Ну, танк долго не выживет такие удары. Слушайте, а вот вы упомянули коктейль Молотова. А что, вот коктейль Молотова может танк остановить? Смотря. Американские двигатели, потому что они всасывают воздух так активно для давления кислорода и для турбины. Если в правильных местах попасть, конечно, и даже если шланг с водой, можно его сбить. Ну, Молотов, конечно, работает лучше. А остальное время, если люк открытый, конечно, если туда забросить, это конец для экипажа. Дополнительно, ну, смотря, если есть щели, если прослойки резиновые уже старые, конечно, что-то может покапать внутри. Ну, в общем, Молотов коктейль много не сделает современным танком по броне. Ну, опять, если там командир вылез с танка, более-менее так до пояса стоит, чтобы видеть, что случается, ну, туда можно забросить. Но опять, это так, условно. Ну, есть много чего другого. Мины на магнитических плитах, конечно, ракеты, РПГ, всякое оборудование есть, что может уничтожить. А реально со танком не нужно даже взорвать весь танк. Можно только в городских условиях, ну, взорвать гусеницу. Танк далеко уже не поедет. Он превращается в большой стальной бункер. Ну, стальной композитный материал такой, ну, большой бункер. А после этого, если он уже не может двигаться, по ним можно работать с артиллерией, с той же самой минами. Ну, начать бить по танку, раньше или позже что-то пробьется сверху. Или прямую РПГ сверху. Так что да, это такие очень условное дело. Так что танк сам в городе, это конец. Нету никакого танка в мире, который может выжить городской бой против мобильной пехоты. Сам. А на какое время в бою приблизительно рассчитаны американские танки? Статистику, которую нам давали, учили в офицерской школе, средняя, если идет, конечно, какие бои, это смотря, если бой идет на ровном месте, там против танков примерно такого же уровня, средняя выжимаемость танка от 3 до 4 минут. 3-4 минуты. 3-4 минуты. Пехотинца там 2-3 минуты, пулеметчика 30-40 секунд. Ну, потому что сразу же, когда видят то, что пулемет начинает работать, даже по ним все стреляют. Ну, такая статистика. Как они дошли до такой статистики, я не знаю. Может быть, высосали полностью из пальца, может быть, использовали исторические данные. Ну, это чисто такая статистика. Есть анекдот о статистике. Последний вопрос задам, 2 минуты у нас осталось. Вот смотрите, сейчас у нас господин Байден на днях тут сказал буквально следующее. Ну, в общем, ничего нового, но он сказал, что если Россия, значит, обвиняет США в наличии вот этих вот биолабораторий военных, это значит, что Россия сама собирается использовать сейчас химическое оружие против мирного населения и вообще всех. Это не первый раз. Считаете ли вы, что подобное, ну, что это не просто так он говорит, а идет подготовка к какой-то провокации возможной, ну, либо какое-то общественное мнение? И что они с этим химическим оружием-то все время носятся так? Никто его вроде как не применяет. Почему такой акцент именно на химическом оружии? Сирия, помните, да, там это Дума, белые каски, Колин Пауэлл с пробиркой. Вот у них все почему-то идея, что обязательно кто-то хочет против мирного населения химическое оружие. Зачем? Ну, первая вещь, кто громче всех орет вор на рынке, это сам вор. Отвлечь от себя внимание.
Химическое оружие, вот я помню, когда ираковская и ирановская война шла, и да, оба стороны используют химическое оружие против гражданского населения. И это разыгрывалось очень громко в американском СМИ. Что это резонанс был достаточно сильный среди общества, и люди очень реально этого боятся. Больше, чем взрыва, больше, чем чего угодно. Конечно, химическое оружие это ограничено. Я Господу молюсь, что они недостаточно сумасшедшие используют биологическое оружие. Ну, никогда не знаешь. Это пойдет, конечно, по всему человечеству. А химическое оружие это более-менее можно контролировать зону поражения, именно что в городе, и имеет хороший такой резонанс. Много мертвых людей, которые могут сыграть. Даже если они не мертвые, а просто в краске, ну, люди особо не спрашивают. И если правда выйдет там через полгода, год, ну, кому она нужна, потому что эффект уже был. А эффект в первой очереди это для своего народа, чтобы мобилизировать их к злости и к желанию к войне. Или хотя бы, чтобы они были готовы страдать за победу Украины и жертвовать там своим уровнем жизни. Спасибо большое, Станислав.